Эдуард Аркадьевич Асадов. «Роза друга». 1973 год. Читает Лев Литвинов. Посвящается отважному защитнику Брестской крепости и герою труда Самвелу Матьевосяну. «За каждый букет и за каждый цветок я людям признателен чуть не до гроба. Люблю я цветы, но среди них особо я эту вот розу в душе сберег. Громадная, гордая, густокрасная, благоухая, как целый сад, стоит она, кутаясь в свой наряд, как-то по-царственному прекрасная. Ее вот такую взрастить сумел, вспоив голубою водой Сивана, солнцем и песнями Еревана, мой жизнерадостный друг Самвел. 9 мая в наш день солдатский, спиной еще слыша гудящий ил, примчался он, обнял меня по-братски и это вот чудо свое вручил. Сказал: мы немало дорог протоптали. За мир, что дороже нам всех наград, прими же цветок, как солдат Севастополя, в подарок от брестских друзей-солдат. Прими, дорогой мой, и как поэт, этот вот маленький символ жизни, и в память о тех, кого с нами нет, чьей кровью окрашен был тот рассвет, первый военный рассвет отчизны. Стою я и словно бы онемел. Сердце вдруг сладкой тоскою сжало. Ну что мне сказать тебе, друг Самвел? Ты так мою душу сейчас согрел. Любого спасибо здесь будет мало. Ты прав. Мы немало прошли с тобой. И все же начало дороги славы у Бреста, под той крепостной стеной, где принял с друзьями ты первый бой, и люди об этом забыть не вправе. Чтоб миру вернуть и тепло, и смех, вы первыми встали, голов не пряча, а первым всегда тяжелее всех, во всякой беде, а в войне тем паче. Мелькают рассветы минувших лет, словно костры у крутых обочин, но нам ли с печалью смотреть им вслед? Ведь жаль только даром прошедших лет, а если с толком, тогда не очень. Вечер спускается над Москвой, мягко долив позолоты в краски, весь будто алый и голубой, праздничный, тихий и очень майский. Но вот в эту вешнюю благодать салют громыхнул и цветисто лопнул, как будто на звездный приказ прихлопнул гигантски огненную печать. То гром, то минутная тишина, и вновь, рассыпая огни и стрелы, падает радостная волна, но ярче всех в синем стекле окна пламенно-алый цветок Самвела. Как маленький факел горя в ночи, он словно растет, обдавая жаром, и вот уже видно, как там, в пожарах, с грохотом падают кирпичи, как в зареве вздыбленном, словно конь, будто играя со смертью в жмурки, отважные, крохотные фигурки, перебегая, ведут огонь. И то, как над грудой камней и тел, поднявшись навстречу свинцу и мраку, всех, кто еще уцелеть сумел, бесстрашный и дерзкий комсорг Самвел ведет в отчаянную атаку. Но смолкнув, погасла цветная вьюга, и скрылось видение за окном. И только горит на столе моем пунцовая роза, подарок друга. Горит, на взволнованный лад настроив, все мелкое прочь из души гоня, как отблеск торжественного огня, навечно зажженного в честь героев.